а золотые жилы, словно широкие реки, пронизывали скалу. В своем мастерстве гномы не знали себе равных. Они создавали изделия необычайной красоты из алмазов, изумрудов, рубинов и сапфиров. Кирка. Ух ты, блин. Тут жили гномы. Добывали алмазы. Кирка. Класс. Сколько весит кирка? Это пипец, блядь. Что здесь с киркой делали? Не знаю, килограмм Гномы? 5, килограмм 5 точно весит. Гномы добывали алмазы. Хоббиты. Там они обнаружили его. Сердце горы. Аркенстон.